Так как ведутся ремонтные работы, возникла необходимость в пылесосе. Но покупать какой-то дорогостоящий только для ремонта как бы не хотелось, поэтому заморочился вот такой вот идеями из ведра. Сначала вот такое из ведра что сделал. Ну вот, как бы циклон это оно работает, все недолго. Собирает тоже, но пылесос не вытягивает своей мощностью и срабатывает реле, и работа прекращается. Вот последнее из подсмотренных на ютубе. Вот что-то вот такое вот конструкция. Уголок просто здесь я там что-то изменил свое, просто включил напрямую, и получилось более жесткое соединение, так как в ютубе то, что видел, мне показалось, что это все очень хлипко, и даже нажав на штангу пылесоса, она могла свободно выпасть из гнезда. Ну, сейчас покажу, как такая штука работает. Ну, как бы так. Но это несравнимо с ведром, которое у тебя схлопывается все время. И таскать его за собой, или построить к нему специальные какие-то колесики. Просто не хотелось заморачиваться. А тут вот все, что сделал, это вставил такие вот штуковины. Но это не все за этот раз, естественно. Может быть, если сделать более закругленные переходы в трубах, то оно все будет по инерции более уходить все в баночку.
По-моему, для баночки, в принципе, вообще нормально. Так что не заморачивайтесь с сроками, найдите подходящую баночку и все будет добре.